Мой восторг по поводу Lenovo Vibe X2 Pro еще не успел утихнуть, как нам в редакцию попал новый эксклюзив Lenovo Vibe Shot. Этот камерафон я ждала не меньше, чем фанаты Apple ждут очередного поколения iPad и iPhone. Дизайн устройства вызывает двойственные ощущения. С одной стороны, он выглядит круто, необычно и просто потрясно. Но с другой, как-то страшно брать его в руки. Обе стороны такие глянцевые, такие блестящие, и все отпечатки пальцев этого мира будут принадлежать ему. Окантовка по контуру девайса металлическая, а на гранях можно обнаружить два новых элемента управления. Кнопку камеры и рычажок переключения между простым и профессиональным интерфейсом для нее. Тыльная сторона по-настоящему оригинальная, отличает девайс от прочих устройств. Полоска с узором под сталь подчеркивает зону, на которой находится камера с тройной светодиодной вспышкой и лазерной фокусировкой. Пятидюймовый камерафон вообще не выглядит габаритно. Для дисплея использовали матрицу IPS с разрешением Full HD что в результате дает превосходную картинку. Углы обзора максимальные, они лишь искажаются из-за глянца. Для защиты использовано закаленное стекло корень Gorilla Glass 3, как и для обратной стороны девайса. Алиофобное покрытие, если и есть, то как-то оно ну, не очень работает. После нескольких дней использования смартфон с обеих сторон становится похож на вспаханное пальцами поле. Цветопередача и картинка очень сочные, яркость хорошая, высокая, автоматическая регулировка подсветки плавная и точная. Звучание достойное, громкое и чистое. Частоты гармоничны, бас не проваливается, высокие не захлебываются и не дребезжат, средние хорошо выражены. Устройство не оснащено топовым процессором, ведь по сути у него другая задача. Но для того, чтобы он справлялся со своими обязанностями, у него также должен быть хороший процессор. И такой тут имеется. В тестах девайс показывает хорошие результаты. Игры также запускаются быстро, не говоря про обычный выход из сна и перелистывание рабочих столов. Температура корпуса заметно повышается при запуске ресурсоемких приложений, но все равно она остается комфортной для использования. В Вайпшот уже установлен Android 5.0 с фирменной оболочкой Vibe UI с поправками на новую ось. По классике все приложения вынесены на рабочий стол, а вот шторка уведомлений претерпела небольшие изменения. Также предоставлены отличные возможности персонализации. 16-мегапиксельная матрица с обратной засветкой BSI является главной фишкой этого гаджета. Она дополнена оптической стабилизацией и лазерным автофокусом. Фронтальная камера имеет разрешение 8 мегапикселей, что также весьма неплохо. Попасть в приложение камеры можно также с экрана блокировки и еще проще, зажав клавишу спуска. Для быстрого фото эта клавиша или нижняя часть клавиши регулировки громкости нажимается дважды. Приятной особенностью является возможность фокусировки при помощи кнопки спуска. Вы зажимаете кнопку до половины, а затем выжимаете до конца, чтобы сделать снимок. На корпусе девайса есть переключатель между простым интерфейсом и навороченным. Простой он и ежу понятен. Никаких скрытых возможностей, все понятно и доступно. Фокусировка автоматическая, доступны базовые настройки и два режима – обычный авто и смарт авто. Разница в том, что второй более автоматический и самостоятельно подбирает сцены. При переключении в режим Pro вы попадаете в камеру, отдаленно напоминающую интерфейсом приложения смартфона в Lumia. Слева будут значения в желтых кружочках, а справа, в зависимости от выбранного вами, появятся дуги с бегунками для выбора необходимого числа. Тут уже доступен более обширный круг настроек, включая ISO, выдержку, экспозиции, баланс белого и ручную фокусировку. Также есть кнопка для выбора режима съемки. Pro панорама Art Night художественный HDR размытый фон и панорамный портрет. Кстати, в этом режиме нельзя снимать видео. Режим Pro работает только для основной камеры. Для фронталки есть стандартный улучшайзер, замыливающий нежелательные участки, и вы всегда получаете красивым. Кстати, в темноте также можно фотографироваться. Момент снимка сопровождается мягкой подсветкой. Удивительно и приятно видеть, как качество фото соответствует качеству хороших компактных камер. Изображение четкое, контрастное. В дневное время кадры просто отличные. Набор коммуникаций можно назвать стандартным для устройств высокой ценовой категории. NFC и RDA отсутствуют, но в качестве бонуса есть поддержка 4G сетей. Также думаю, многих порадует поддержкой двух sim карт формата Nano SIM. Смартфон разрядится часа за 4 при просмотре видео. При гейминге это произойдет чуть быстрее. В режиме чтения девайса хватит с часов на 6. В режиме ожидания с частым использованием камеры его хватает на полтора-два дня. Я люблю поголовно все топовые устройства Lenovo по большей части за их внешний вид, ведь они такие приятные, оригинальные, особенные и статусные. А в Lenovo VibeShot мы еще имеем суперскую камеру. Если вы хотели убить двух зайцев, то это устройство способно сразу уложить десяток. Крутой дизайн, великолепное качество фото, мощный процессор для развлечений и даже поддержка двух сим-карт.